Поздравляем с началом сезона. Какие у вас впечатления о первом дне, первой игры? Ну да, это праздник реально, потому что мы начали очередной чемпионат в такое время. Это дорогого стоит. Впечатления двоякие, конечно. Играли, в принципе, неплохо, но на табло счет 4-5, то есть мы получили 0 баллов можно поздравить команду соперников. Они, наверное, выжили с этой игры максимум, хотя счет для них развивался 3-0 был, да. Потом мы полностью переломили игру и, я говорю, что не заслуживали на поражение. Ну, везет тому, кто везет. Вся борьба, я думаю, впереди. Надо играть, надо проявлять характер. Где-то, вот я же говорю, нам чуть, чуть не хватило, вот у нас нету такого, что запал запал должен быть. Должны биться до последнего. Видите, я же говорю, были в конце момента. Это уже история. Херовая, но история. Много ухудшится. Да. Ну еще не, сыгранность какая-то, да, еще. Да, да, мы уже, блядь, 20 лет играем, поэтому пока сыгранности нету. Ну, конечно, другие люди, люди, но сам факт команды по лет не существует. Ну да, еще сыгранности нет. У них более сыгранная команда, они уже второй сезон вместе, блядь. То есть такое дело. А мы 20 лет. Да. Так что так. Ну, Ну, будем посмотреть. Все, удачи вам на будущее.